Мы почти на море. Это граница. Тут, короче, снимать, конечно, запрещено, но я так чуть-чуть. Граница Боснии и Герцеговины с Хорватией, частью которой является Дубровник. Блин, ну... Короче, самое крутое, это, конечно, здесь. Блин, так круто. Ой, тут зум есть. Блин, сейчас я вам зазумлю все. Ну... Не, вот так, конечно, интересней. Блин, скоро будем на море. Класс.